Зараз на базі компанії «Вельтум Запоріжжя» 32 сміттєвози. Поки одні машини збирають відходи по місту, інші чекають ремонту та дозаправлення. У підприємстві зазначають, компанія активно працює над розширенням свого автопарку. Також підняли зарплату працівникам та відкрили чимало вакансій на посади водія та вантажника. Про це представники компанії «Вельтум Запоріжжя» розповіли на зустрічі із директором комунального підприємства «Комунтрансекологія». Ми оформили кредит. Сделали первые платежи компания, которая будет нам поставлять новую технику. И буквально на следующей неделе к нам должна прийти новый автомобиль. То есть остальные автомобили мы ждем к концу сентября месяца. Сейчас сотрудники предприятия, в данном случае менеджеры логистики, разрабатывают новые маршруты. Вот, мы стремимся к тому, чтобы новые машины пошли максимально оптимально, предоставлять услугу более качественно. При создании маршрутов новых может быть возникнут моменты и вопросы по переносу контейнеров или контейнерных площадок в зону заезда автомобиля. У Комунтрансекології зазначають, що наразі збої із вивезенням сміття періодично виникають. Проте ситуація постійно знаходиться на контролі міста. Меморандум – это обязательство частной компании «Вельтум Запорожье» в улучшении качества вывоза твердых бытовых отходов. Если качество вывоза, предоставленной услуги по вывозу твердых бытовых отходов не улучшится, условиями меморандума предусмотрено возвращение к старым тарифам. И таким образом мы сможем воздействовать на «Вельтум Запорожье» о том, чтобы они работали в этом направлении в дальнейшем. У компанії пообіцяли укомплектувати автопарк до кінця вересня. Катерина Ганша, Сергій Мельник, телеканал Z.